Так, в моей мастерской чисто, да, ну, плюс-минус, да. Вот. И сейчас я начну переносить из сарая все сюда. Вот. Уже все перенес. Это пиздец, сколько хлама. Процентов 30, наверное, выбросил. Вот. И сейчас придется все сортировать, расставлять. Вот, еще раз перебирать. Вот такое нутро. Вот. А вдруг пригодится, а вдруг пригодится.